Вот такое вот метро. На каждой остановке по 20 минут стоит. Сейчас всех вообще высадили. Вот такое вот здесь метро у нас. Прекрасно. Всех по 15-20 минут стоял на каждой остановке. А теперь вообще всех к черту высадил. Люди спешат на работу, все. Абсолютно плевать на все. Вот так вот. Вот так. Такое прекрасное метро. Все стоят и ждут. Когда будет, неизвестно. Вот что-то там уже плетется. Ну, пригнали, что вся эта толпа должна туда. В пандемию вся эта толпа должна туда завалить. Надо. Красота. Может переждать на следующий сесть. Сейчас в период пандемии навалить должна такая толпа туда. Не, лучше переждать, я думаю. Обалдеть. А может сесть? Может сесть, черт его знает. Не, ну очень плотно они стоят. Очень плотненько. Может все-таки переждать. Что, сесть там? Лучше может переждать. Кошмар какой-то. Ну, даже сейчас это он не едет. Ну или стоять. Черт его знает, не знаю даже. Следующий тоже будет, наверное, 100 лет. Его ждать. Ну, некоторые не сели все-таки. Посмотрим, может где-нибудь там плотность будет меньше и сесть. Сейчас поглядим. Нет, везде довольно плотно. Конечно, два вагона они вместили, два поезда вместили в один. Везде плотно стоят. Не годится. Сейчас посмотрим. Может быть, где-нибудь встать, примоститься можно все-таки. Но везде довольно плотно. И он сейчас двинется, наверное. Да, уже поздно. Ну пусть едет. Ничего. Подождем следующего. Что теперь делать? Все равно довольно плотно. А может сесть все-таки? А, вон место есть. Сейчас посмотрим. Давай сяду. Одно место есть. Ладно. Столько времени. Чем столько времени ждать? Потом через 100 лет другой придет. Да он, в общем, не забирается ехать. Все еще стоит. Да. Это вообще такое метро, это вообще нет, наверное, такого метро не видел.
At Yorkdale Station, trains are getting stuck outside at Yorkdale Station due to snow. So there's no service between St. Clair West and Shepherd West. Shuttle buses have been ordered. Again, this train is out of service. All passengers, please exit the train. Do not board this train. This train is out of service. Again, due to the weather, Отсюда тоже trains прогнали? are getting stuck Боже мой, outside in the open cut area. и отсюда прогнали тоже. Service has been cut between. Ну это просто издевательство. Это просто какой-то кошмар. И отсюда прогнали, все уже сели. Yeah, no, that's what I'm doing. Опять прогнали. Yeah. Sorry, dude. I literally. А, и всю эту толпу они двигают на это самое. На автобус там. Ну это просто кошмар какой-то. Какой-то кошмар, слушай. Что это такое вообще? Люди спешат на работу все, я не знаю что. Все просто какое-то издевательство. Может следующий будет. Теперь надо ждать следующего еще. Дважды выкидывали из... Такого я еще не видел. Это вообще что-то outstanding просто. Такого еще не было. Кошмар какой-то. Всю эту толпу, она не поместится в эти самые в шаттл-бас. Слишком много людей. Там они еще в период пандемии плотно их там укладывать в эти автобусы, это вообще. Да, это вообще кошмар. Такого еще не было вообще. За всю историю, по-моему, такого не было еще. Безобразие. Ну, вот самые стойкие остались стоять здесь все-таки. Может, подадут в вагон. Посмотрим. Кошмар какой-то. Ну, он еще будет здесь стоять 100 лет. Поехал наконец. Сейчас посмотрим, следующий подадут или нет, наконец. Та толпа хоть ушла на шаттл-бас. Все стоят, интересно, подадут или нет. Это просто не видно. Такого в истории, по-моему, не было еще. Первый раз в истории такое, наверное, встречается.
действительно придется идти на шаттл-бас, он пойдет обратно. Потому что он обратно пойдет, не пойдет дальше, следующий. А, вот тот стоит вообще, смотри, он там встал. Может действительно на шаттл-бас пойти? Обалдеть. Снежок выпал первый раз. Это же надо. Все, столпотворение, да, метро. Метро-то при чем здесь? Что это, автобус? Смотри, он там встал, и он не идет. Он там стоит. Смотри. Да, что-то надежды мало, что он придет. Что впечатление, что придется на шаттл идти, по-моему. Или он пойдет назад. Что это забил и стоит там. А, вот что-то еще идет. Посмотрим, куда он пойдет. Идет какой-то. Ну, даст он сесть? Или вообще, может, он пойдет назад? Сейчас посмотрим, куда он пойдет. Сейчас глянем. Ну что? Ну, непонятно, что теперь делать. Автосервис, ну пожалуйста. Это тоже автосервис. Looks like necessary to shuttle. Автосервис. Это тоже автосервис. Ну, в общем, они все. И что теперь делать? Теперь идти на шаттл, что ли? Смотри, уже третий состав они выгружают. 3 состава уже выгрузили. Наверное, все-таки надо идти. Он не пойдет. А какой пойдет трейн, интересно? Они все автосервис. Что это такое? Кошмар какой-то. Может, действительно на шаттл? Ну, какой-нибудь будет сервис или нет? Или все бесконечно будут аутосервис? Кошмар какой-то. Ну, в общем, жуть. Ну, все стоят, ждут. Да, прекрасное дополнение к пандемии. Просто замечательно. Просто замечательно. Ну, посмотрим.